Каспийское море у города Ахтау. Это уровень 5 микрорайона, 5 микрорайона. Вот эти 3 высотки на 7-м, наверное, тоже микрорайоне. Берег Каспийского моря, каменистый такой. И я пойду в сторону скальной тропы. Ну, там будет музыка играть. А там яхта. Здесь такие южные деревья растут, можжевеловые, еще какие-то, даже не знаю, как они называются. Ну, яхта идет. Не под парусом, значит, движок. Лето, море. Проделки. Запрещено. Вот смотрите, трое дочерей, да? Да. Двое. Двое? Да. Ну, здесь старая сцена. 5 микрорайон. Вон флагшток, на котором сидел Баклан зимой под снегопадом. Арт-галерея.
Там яхта идет. Здесь купаются люди. Постепенно вот обделывают. Тут, наверное, это все-таки будет платный туалет. Туалет сделали. Вот это место называется как начало скальная тропа. Ну, назвать тропой вот такую широкую эту подмостки широкие, ну как бы это